У Национального банка есть свой инструментарий, и этот инструментарий у нас очень простой. Это или интервенции, которые Национальный банк может проводить, или административные меры, которые Национальный банк может делать. И я сегодня остановлюсь на том, что мы делали в этом году, какие административные меры и какие интервенции мы в этом году делали для поддержания стабильности ситуации в нашей стране. Опять же, все эти административные меры или все наши интервенции, которые мы делали, не могут рассматриваться как постоянный механизм. Это исключительно временные и чаще всего очень краткосрочные меры, которые Национальный банк должен принимать для стабилизации ситуации в стране. К сожалению, могу вам сказать, что пока страна реально в огне. Пока наши реформы только планируются и еще не стартовали с полной силой, Национальный банк не откажется от своих административных ограничений. Да. Сделаем мы это только в, том, в то время, когда совместно с правительством мы посмотрим, что ситуация у нас стабилизировалась, валютная выручка у нас вошла в свою норму и э, только после этого мы сможем начать отпускать наши административные меры. С другой стороны то что я вам сказала, мы не дадим раскачать и если э, рынок и если ситуация с курсом у нас э, начнет э, дестабилизировать банковскую нашу систему, да, то у нас всегда есть инструментарий, который национальный банк будет применять. Yeah.